Она была в линялой гимнастерке, и ноги были до крови натерты. Она пришла и постучалась в дом. Открыла мать. Был стол накрыт к обеду. Твой сын служил со мной в одном полку, и я пришла. Меня зовут Победа. Был черный хлеб белее белых дней, и слезы были соли солоней. Все 100 столиц кричали вдалеке, в ладоши хлопали и танцевали. И только в тихом русском городке две женщины, как мертвые, молчали.